должен быть какой-то результат анализа той работы, которую мы провели. Правильно? Да. И э, я предлагаю, что на вечерней тренировке мы проводим медтестирование наших медперсонала. Подхрамывать, подхрамывать иногда старт с линии. Старт с линии. Вечерняя тренировка. Проводим тестирование медперсонала. Приемная комиссия во главе Акименко, Мишуренко, Лупашка. вам обработать результаты тестирования и подать нам для э, проведения анализа. за просто... <плес> Приготовили тестирование для нашего медперсонала. Это Что вы чувствуете при Александра чисто по мотивационному. Я на серого, наверное, сильнее. Мне кажется, серый более спортивное телосложение, более спортивно выглядит. Не знаю, Сергей готовился к этому. Тренажерный зал не пропускал. Был увиден. Беговые дорожки тоже участвовал. Я думаю, Сергей победит. Так, старый. Старый. Так, давай объявим Саня Сережа. Вот мы Решили мне проверить не ваше состояние. Движение. Face to face, давай. Сашей, Александровичем все тренера знают, в каком мы готовности находимся, потому что видят, как мы играем, в каком состоянии находимся. Мы не знаем, как вы сейчас на данный момент, поэтому мы решили проверить. чтобы никто не думал, что докторская медицинская работа в легкая, потому что вы тоже приходится выбегать на поле, участвовать в игре, в тренировках. Поэтому вы попросили, да, на стол, чтобы вот вы проверили свои качества физические. Будет тестирование из четырех упражнений состоять. видел, вон дом Все, давайте. Ладно, а вот эта битва взглядов должна быть между... Да, Да, Да,

Голова вниз, Саня! Головой вниз! Да, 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 да,

два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Ну, самое заключительное упражнение, самое сложное, самое интересное. Мах! Давай, давай, давай! Хорош! Давай! Давай, Сань! Давай, Сань! Сейчас равные условия идут. На выдохе. Выровнялись, выровнялись. Представь, что это пельмени. Представь, что это Владиверские пельмени. завтра не будут, Саня. Ура! определять по зимнежским симпатиям да получается 2-2 поздравления спасибо ребят, за то что с позитивом все приняли большое вы большие молодцы считаю что победила дружба вы достойно оба выглядели. поэтому такие на еще надо достичь